Listening Study зерттеу үдерісі бойынша орыс тілі пәнінен нысан сынып 6-шы ел сыныбы алынып, пән иесі Көптілеуова Нағима Нұртілеуовна жүргізді. Listening Study зерттеу үдерісі 2 цикл бойынша жүргізді. Әр цикл 3 сабақтан өткізілді. Listening Study үдерісінің бастамас бұрын біз шығармашылық топ құрып, сол шығармашылық топта қай сыныпты алатынымызды ақылдаса келіп, осы 6-шы ел сыныбына тоқтадық. Сынып проблемасын бірінші сабақ өткеннен кейін шығармашылық топ отырысында анықтадық. Орыс тілі пәнінен бағалау түрлерін, бір-бірін өзара, өзін-өзі бағалау арқылы оқуды жақсарту мақсаты айқындалды. Listening Study зерттеу үдерісінде оқушылардың топтық жұмыста бірін-бірін бағалау, өзара бағалау, өзін-өзі бағалау іске асырылып отырды. Әр тапсырма сайын оқушылардың жаңа қырынан мүмкіншіліктері, олардың қажеттіліктері анықталып отырды. Әр отырыс сайын оқушыларға әр түрлі әдіс тәсілдерді қолдану, олардың мүмкіншіліктерін ашу болып табылды. Нәтижесінде оқушылар ынтымақтастық ортасын құра білді, бірін-бірін бағалау және өзін-өз бағалауды үйренді, топ ішінде бірге жұмыс жасауды, шешім қабылдауды, бір-бірін тыңдауды үйренді. Оқушылардың дұрыс сұрақ қоюды, қалай сұрақ қою керек екенін үйренсе, сабақ соңында өзара қалай әділ бағалау керектігін үйреніп отырды. Топтық жұмыста, әрбір топтық жұмыста оқушылардың арасында лидер оқушылар пайда болды. Сол лидер оқушылар жанындағы оқушыларға көмекке келіп, бірін-бірін қолдап, бір-бірін жетектеп, бірін-бірінің жауабын тыңдап, бір-бірі кезекпен кезек жауап беруге тырысып отырды. Ең соңғы осы Listening Study'нің 3-ші сабағында оқушылардың жаңа қыры байқалды. Олар өз ойларын еркін жаңаға жеткізуге қалыптасты. Listening Study зерттеу үдерісінде зерттеуіне сәйкес оқушылардың барлығына білім дағдыларын қолданып отырып, бағалау түрлерін дамытуға мұғалім қолайлы жағдай жасап, қалыптастыруды, оқу ортасын құра білді. Необычный урок. Перед началом урока давайте мы разделимся на группы. Выберите стикеры. На обратной стороне есть нумерация вашей группы. Подходим и делимся на группы. Подходите. Так. Подходите. Разделились на группы? Хорошо. Теперь откройте тетради, напишите сегодняшнее число и тему урока. Ребята, сегодня у нас 21 апреля. Красная работа. Откройте тетради и напишите сегодняшнее число. Международный день Земли. Цель обучения. Цель нашего урока – определять главные и зависимые слова, преобразовывать полученные словосочетания в глагольное, глагол плюс существительное. Цель обучения – формулировать вопросы, направленные на оценку содержания текста, и отвечать на вопросы, выражая свои мнения по теме и поднимая темы. Излагать подробное содержание текста на основе прослушанного, прочитанного и аудиовизуального материала. Ребята, давайте мы сейчас прочитаем эпиграф к нашему уроку. Антуан де Сент-Экзюпери. Все мы дети одного корабля по имени Земля. Значит, пересесть из него просто некуда. Есть твердое правило. Встал поутру, умылся, привел себя в порядок и сразу же приведи в порядок свою планету. Как вы думаете, о чем пойдет речь на уроке? Так. О себе, о экологии и о чистоте. Хорошо. Вы хотели добавить? Правильно. Правильно. Молодцы. Так,
Мозговой штурм. Ребята, знаете ли вы, что есть официальный праздник Международный день Земли? Курим? Да, есть, я знала об этом и слышала где-то. Международный день Земли – это праздник, который проводится 22 апреля. Хорошо, молодец, садись. Так, ребята, предположите, как его празднуют? Как празднует Международный день Земли? Да? Помогать природе, сажать деревья, очистить лес и город. Хорошо. Вермлан, вы хотели добавить? Молодец. Я хотела сказать больше слова. Хорошо. А как вы думаете, какова цель этого праздника? Либо раз. Сажать деревья, потому что если сажать деревья, то наша планета будет красивее. Хорошо, Димана, вы хотите добавить? Я хотел добавить то, что цель этого праздника улучшить жизнь на Земле и нашу Землю чище. Хорошо, Ермлан. Я думаю, цель этого праздника сделать мир немного чище и добрее. Хорошо, молодцы. Так, еще хотели? Так, Нурханат? Объединить всех людей. Правильно, молодцы, ребята. Хорошо. Подумайте и ответьте, что делают взрослые дети в этот день? Слушаю вас. Взрослые сажают деревья, а дети помогают и собирают мусор на улице. Так, хорошо. Дети помогают взрослым, которые делают сложные работы. Правильно. Помочь старикам и очищать воздух. Хорошо. Вы хотели что-то помнить? Взрослые очищают, люди дают пример детям, а дети повторяют за ними и учатся. Хорошо. Вы хотели? Так. Аделя? Взрослые сажают деревьев, а дети помогают и очистить мусор. Ага, хорошо. А Маржан? Я думаю, взрослые могут делать грязную, сложную работу для земли, а дети могут заняться волонтерством, собирать мусор на улице и мелкие вещи. Хорошо. Молодец. Так, ребята, теперь объясните значение слова международный. Международный. Так. Айна. Международный – это межнациональный и мировой. Так, хорошо. Ну что ж, ребята, а хотите узнать подробно историю происхождения этого праздника? Да. Так, хорошо. Тогда прочитаем историю происхождения праздника. История происхождения праздника уходит своими корнями в далекий 19 век. И связана она с американским биологом Джоном Портоном. Он переехал на пустынную территорию, где одинокие деревья усиленно вырубались на строительство домов и на дрова. Мортон предложил устроить день, посвященный озеленению, и назначить призы для тех, кто высадит большее количество деревьев. В тот день было высажено более 1 миллиона саженцев, и в честь этого праздника был учрежден экологический праздник День дерева, а отмечать его было решено в день рождения Джона Мортона, 22 апреля. С 1970 года День дерева получил новое название – День Земли. Ведь планета Земля и вся его экосистема – это общий дом, источник жизни. Так, ребята, сейчас поработаем над стратегией Джигсо. Работаем на скорость. Вот я даю вам задание. Выполняйте вот на каждую группу это отдельное задание. И по этому заданию вы выполняете. То есть стратегия Джигсо. Вы можете использовать любой графический органайзер в виде кластера, схемы, рисунка. Да, на воды выполняйте задания, все задания.
Кластеры, да, должны быть выписать? Так, Международный день Земли. Так, следующий у нас экология. Экология. 22 апреля Джон Лоттер, природа. Земля. День дерева. Правильно они написали? Да. Так, оцените, ребята. Сколько вы поставили? Хорошо. Садитесь. Вторая группа. Вторая группа. Выходит к доске. Первое задание. У вас какое? Прочитайте антиглавный текст, главная информация, потому что найдите главную информацию для первостепенной информации. Так, хорошо. Хорошо. Главная информация здесь для обсуждения глобальных природных проблем. По всему миру проходят массовые мероприятия и акции, звучание колокола мира. Хорошо. Прочитайте. Второстепенная информация первый колокол мира был установлен в 1954 году. Хорошо. Так, ребята, как вы оцениваете вторую группу? Вода. Группа вода. Хорошо, садитесь. Так, третья у нас группа воздух. Выходите к доске. Так, Группа проведите итоговую группу. хорошо. Экономика ресурсы, разделять мусор, беречь свою планету и природу. Так, Давайте второстепенные и выбирайте экологические признаки. хорошо, следующий. Прочитали? Так, как вы оцениваете? Так, хорошо. Группа воздух, садитесь. На обратной стороне. Так, на обратной стороне. И первая группа земля, да, у нас? Да. Объясните название группы. Объясните название группы. Защитите презентацию «Земля – наш родной язык». Земля – наш родной язык. На эту тему защитите презентацию и объясните название своей группы. Хорошо? Так, вторая группа у нас группа вода. Вы тоже на обратной стороне вместе сейчас пишите. Тоже объясняйте название вашей группы. Защищайте презентацию на тему «Чистая вода». Так, и третья группа у нас воздух. То же самое. Объясняйте название вашей группы. Защищайте презентацию на тему «Мы за чистый воздух». Запишите себе на обратной стороне. Мы за чистый воздух. Все понятно? Так, работаем на скорость. Для выполнения задания дается вам 4 минуты. Так, все, заканчиваем, ребята. Написали? Хорошо. Так, садитесь. Так, ребята, запомнили? Первая группа. Земля. Выйдите к доске. Земля наша Наша группа называется «Земля», Потому что нет другой земли, нет другой планеты, на которой люди могут жить. На Земле мы живем, едим, спим. Земля – это наше все. Так, хорошо. Молодцы. Так, как вы оцените первую группу? Группу земля. Хорошо, молодцы. Садитесь. Защитить презентацию
на тему «Чистая вода». Так, встаньте втрое, чтобы было видно, хорошо? Так. Вода – это жизнь. Самое главное, что нам нужно. Мы не можем жить без воды. Хорошо. Вода это чистая и прозрачная. Вода – это жидкость. Вода это жизнь. Так, хорошо. Так, ребята, Без воды не сможем жить. Нам всегда нужна вода. молодцы, ребята. Хорошо, правильно. Без воды мы не можем жить. Ведь правда? Хорошо, садитесь. Как вы оцениваете? Молодцы. Воздух, наш группа воздух. Воздух – источник жизни. Без воздуха мы бы не смогли жить, увидеть красоту, которую природа дала нам. Мы должны очистить воздух, чтобы следующее поколение дышали чистым воздухом. Без воздуха нет силы жизни. Так, хорошо, ребята, мы можем прожить без воздуха? Нет. Нет, мы не можем жить, да, без воздуха? Хорошо, садитесь. Сколько поставите? Вы третьей группе? Хорошо, молодцы, ребята, садитесь. Сейчас мы должны выйти к доске на следующее задание. Это у нас задание. Использую стратегию верно-неверно. То есть здесь у нас даны несколько высказываний о положительном и отрицательном влиянии на природу. С какими высказываниями вы согласны? С какими не согласны? Запомните сейчас таблицу. Сейчас выйдите к доске и отметите. Первое, вот с первым высказыванием вы согласны или нет? Кто прочитает вот первое? Кто из вас прочитает первое высказывание? Так, хорошо, слушаю вас. Первое создание заповедников. Вы согласны с этим? Нет. Вы так думаете? Создание заповедников. Я считаю, что создание заповедников – это правильно для нашей природы. Мы сможем оживить виды, которые скоро исчезнут. Мы сможем создать условия для того, чтобы вымирающие виды смогли выжить и снова стать... Так, хорошо. Тогда на первое напишите верно. То есть верно или неверно. Одну из них мы пишем. Хорошо? Напишите первое верно. В тетрадь, ребята, записываем. В тетрадь. Так, выйдите к доске. Напишите вот первое у нас верно, да, ребята? Так, хорошо. У нас теперь второе высказывание. Кто выйдет на второе высказывание? Так, на второе высказывание кто выйдет? Ермолан. Прочитай вот второе высказывание. Разрушение памятников природы и культуры. Я думаю, что это неправильно, потому что Почему? мы должны сохранять природу и культуру. Так, хорошо. Тогда вы не согласны с высказыванием, да? Тогда напишите неверно. Выйдите к доске, напишите неверно. Улира, прочитай третье высказывание. Браконьерство. Браконьерство. Верно или неверно? Вы согласны с высказыванием? Неверно. Так, слушаю вас. Я хотела дополнить высказывание моей одногруппницы. Я считаю, что браконьерство это неверно, потому что люди убивают редких птиц и других животных. Для их популяции это очень весомый вред. Так, хорошо. Тогда выйдите к доске, напишите на третье, что вы не согласны, да? С третьим высказыванием. Так, на четвертое. Так, на четвертое у нас. Хорошо, нет тест. Это неверно, потому что мы испортим свою природу Ага, верно. и воздух. Правильно. Значит, вы с этим высказыванием не согласны. А это у нас какое? Четвертое высказывание, да? Прочитаем. Так, прочитайте следующее. Почему? Потому что там жители отдыхают, там нужно быть чистым. Так, хорошо. Вы согласны с этим мнением? Да. Так, хорошо, напишите. Так, Нурхан. Так, прочитай следующее высказывание.
Оберегать животных И птиц. Оберегать животных и птиц. Верно, неверно? Вы согласны с этим? Почему? Нам нужно животных выписывать, потому что Еще раз, минуточку. А, вы хотите добавить? Хорошо, слушаю вас. В этом мире немного животных. Я надеюсь, немного животных остались, которые красных книг. Так. Если мы убиваем их, тогда у нас не будет животных, и у нас природа станет чистым воздухом. Хорошо. Есть некоторые животные, которые питаются кислородом, который мы не можем. И кто еще хочет добавить? Что у нас? Слушаю вас. Напишите, если будет. Ага. Так, прочитайте, пожалуйста, следующее. Загрязнение Воды. воды и воздуха заводами и фабриками. Вы согласны с высказыванием? Потому что нам надо электричество воды и воздух. Так, хорошо, правильно, верно. Так, кто из вас хочет добавить? Кто? Ребята? Выйдите к доске, напишите. Хорошо. Если фабрика выделяет нечистый воздух, тогда у нас опыт и все опыты воздух станет нечистым и грязным. Если мы дышим грязным воздухом и питаемся грязной водой, тогда мы также у нас организм будет не работать. Так, хорошо, молодец. Вы хотели добавить? Нужно, если мы будем загрязнять нашу воду и воздух, мы не сможем дышать. Мы уже будем дышать нечистым воздухом и будем пить нечистую воду. Хорошо. Откройте книги. Так, пишем. Давайте нарисовать плакат на тему «Берегите нашу землю». То есть дома вы нарисуете плакат на тему «Берегите нашу землю». Подготовите презентацию «Земля – наш общий дом». И напишите письмо призыв ровесникам на тему «Держи землю, воздух и в чистоте». Урок подходит к концу, и для проведения нашего урока, ребята, у вас вот в руках есть стикеры. Вам надо... У вас в руках есть стикеры. И эти стикеры вам надо повесить. Дерево. Так, дерево успеха. Мне, вот, если вам все понравилось, то есть вы ваши стикеры повесите на первом листе. То есть, если вам все понравилось, если вы все поняли, и если у вас все получилось, то вы на первый лист стикеры прикрепляете. Хорошо, ребята? Если вы узнали новое на уроке, то на второй прикрепляйте стикеры. Если у вас не получилось, если вы что-то не поняли, можете на последний или красный лист прикрепить